Здравствуйте! Сегодня 26 сентября 2024 года. Индивидуальный сеанс. Поработаем. Архангел Михаил в твоем поле. Николай. Богородица. Вижу твой фантом. Идет настройка между Николаем и Архангелом Михаилом. Через голову в области шеи загружается энергия. По мужским кодам как-то идет сонастройка. Богородица как-то пока вышла из работы. Настраивается правая рука. Чувствуется работа прям где-то в ладони. Прям жжение какое-то такое начинается. Мельхиседек чувствуется в поле. Строполос. Как-то Богородицу рядом с Архангелом Михаилом чувствую. То есть как будто она отсюда как-то вышла и туда почему-то встала. Может быть, добавляет энергии совместной какой-то. Очень сильно жгет руку. Прям вот где вот эти мягкие подушечки, прям очень сильно жжение. Даже рука краснеть начинает. Активация, видимо, идет энергии на руке. Мне говорят про твою руку, что она достаточно активная в работе по исцелению, что ты интуитивно ее прикладываешь. Например, к области сердца можешь прикладывать интуитивно, она работает там с энергией. Интересно. Да, мама часто говорит, что ты там руку, например, засыпаешь, вот так держишь. То есть интуитивно прикладываешь руку. Вот поэтому прям по области трахеи, по области легких, по воде. Сейчас тоже сам вот так рукой. Коля активно показывает, подачу идет через руку. Продолжает работать через позвоночник, область шейного отдела, грудного отдела. Прям энергию активно чувствую, работает там. Между лопаток. В голове. Прям интенсивно, буквально где-то за час до сессии прям ощущала какой-то непонятный такой, как то ли головокружение какое-то, то ли еще что-то с головой. И сначала подумала, что это у меня, а сейчас понимаю, что это уже твое состояние давали ощутить. Что-то связано с какой-то с мозговой активностью, видимо, загружают какие-то программы. Продолжает работать в шейном отделе, на затылке вот здесь. Есть какое-то натяжение в области челюсти, нижний отдел челюсти, как будто тянет меня, тянет здесь. Внимание куда-то в область бронхов, сюда куда-то. Пантелеймон Лука справа заводит энергию сюда по грудному отделу. Начали подавать энергию в голову через шейный отдел вверх по затылку. Прям чувствую такой, как солнечный свет такой заполняет голову.
Продолжает работать Пантелеймон Лука. Энергия идет в область шеи, в голову, вниз. Строполос мне показывает стакан с водой. Поставить во время прослушивания, просмотра. И когда будешь слушать запись мою, чтобы стакан стоял в поле. Объяснять, что его весь не надо будет выпивать, а пить мелкими глотками. То есть пошел, походил, пару глотков сделал. То есть чтобы этот стакан на целый день тебе хватал. То есть растягивать на целый день. Для, говорит, отхождения мокроты. Как ты говоришь, Стропол свои ресурсные базы сюда дает сейчас. В голове прям получше становится. Какая-то больше ясность, что ли. Вот этот какой-то такое, не знаю, как это даже сказать, была какая-то, как энергия, как будто бы внутри была, как будто ее меньше становится. То есть более комфортное состояние в голове становится. По правой макушка чувствую еще сильно. Здесь где-то есть как скопление какой-то энергии. Получше становится. Сейчас есть ощущение такое некомфортно в горле, как если бы у меня бы болело горло, немножко как бы оно отекало, как отечность какую-то мне немножко показывает, по вот передней поверхности показывает. Пантелеймон Лука показывает по трахее, запускает энергию туда, сейчас вниз. Восьмерку горизонтальную через правое ухо и в голову куда-то заводит эту восьмерку. Работает Пантелеймон и Лука. Через правое ухо входит как бы эта восьмерка и в левый куда-то висок сюда как-то вот так проводит энергию. Постепенно как бы переворачивает эту восьмерку. По позвоночнику начинает и в голову вертикально идти восьмерка. Но все время идет как бы заброс вот этой энергии от Пантелеймона и Луки сюда через правое ухо и восьмерку вертикально где-то от 4-й чакры до макушки ее выстраивает восьмерку. Больше где-то по задней поверхности, по затылку, по шее, сзади по позвоночнику. В голове становится прям более комфортно, прям так это макушка сейчас еще достаточно активно показывает. Как какой-то мне здесь как как сказать, как пятно такое, как энергетическое, вижу здесь более уплотненное на макушке. Продолжают как бы выше макушки уже восьмерку эту простраивать вот так. И чувствуется, как будто мокрота начинает, хочется откашлять. Интенсивная работа идет в голове.
по какой-то такой капле. Здесь как бы расширение идет, и снова здесь сужение. Расширение, как бы сужение. Против часовой стрелки. Продолжает работать в голове. В горле прям чувствуется какой-то такой, как отечность какая-то, некомфортно. Сейчас какая-то болезненность в области темени начинается. Восьмерку горизонтальную на области темени макушки. Вот здесь где-то восьмерку прокручивает. Заводит энергию по часовой стрелке в голове, больше с правой стороны, как бы, с правой, с левой стороны, как бы левое полушарие в работе больше. Как-то работает, говорит, с мыслями. Горизонтальная восьмерка. Снова работает в области шейного отдела. Здесь где-то прям седьмой позвонок какой-то, как уплотнение, так мышцы, как будто в напряжении здесь находится. Продолжает восьмерку горизонтально на макушке и в области седьмого позвонка. От уха до уха восьмерку. Восьмерку вертикально снова от третьей чакры, от живота и вверх через макушку. Спокойное такое течение энергии, комфортное. На медитацию чем-то напоминает состояние такое в теле. Расслабление идет, наполнение энергии.
Снова сверху над макушкой восьмерку горизонтальную. По часовой стрелке вертикально снова в голове, прям где-то на макушке работают. Вот посмотреть, несмотря на то, что идет кашель, думаешь, работа должна строиться, да, по там кашлю, а работает все время с головой. То есть это о чем говорит? О том, что это твои какие-то мысли, формы приводят к тому, что ты начинаешь заболевать. То есть мысли должны твои куда-то идти в какое-то позитивное русло. Не знаю, какие-то планы строить должен. Направлять куда-то энергию, что будете делать. Продолжаем работать с восьмеркой выше головы, горизонтальная. Ты знаешь, вот почему-то какую-то такую метафору еще приводят, что когда ты болеешь, хочется откашлять, да, как будто что-то ненужное хочется из тела вывести. То есть чем-то ты наполнился таким деструктивным, как какой-то энергией, мысли, может быть, плохие какие-то, еще что-то, и это надо как будто откашлять. И вот организм начинает вот так работать, то есть как психосоматика работает. Поэтому не допускать никаких деструктивных мыслей в голову. Даже очищение начинает идти, воздух начинает выходить. Восьмерку вертикальную в голове. Проводит балансировку всего организма. К Николаю внимание, к Богородице. Вокруг, как бы вокруг шеи вот так по часовой стрелке заводят энергию. Подключился конгломератный разум, какое-то давление на область ушей. Как-то говорят, заводят новую программу. Болезненность стала где-то по ходу позвоночника, где-то между лопаток. Некомфортно так плотно, говорит, идет как бы сопротивление организму запуску новых программ. Показывает, что через голову идет энергия, как-то больше по правой стороне, а болезненность в позвоночнике между лопаток с левой стороны. Конгломератный разум в работе. Строполос, Мельхиседек, Пантелеймон, Лука, Николай, Архангел Михаил. Через правое ухо работают. В голову вводят энергию. При этом чувствую все время, что в горле как-то меняется энергия. Как бы пропадает вот этот, как будто ком, как из мокроты, но есть немножко ощущение, как отечность еще присутствует пока.
продолжает работать через восьмерку вертикальную, с головы до грудной клетки, с макушки до грудной клетки. Восьмерка. Говорят, не мешает ничего дышать. От Николая энергию берут и в голову заводят через восьмерку, через правое ухо и в голову заводят. Богородица в работе заводит энергию тоже в правую сторону, через правое плечо, как-то по шее, но сзади больше как-то заводится энергия. Соединяется энергия Пантелеймона, Луки и Богородицы. Восьмерка горизонтальная, есть немного головокружения. Как-то внутри головы какие-то центры перераспределяют свои функции, что ли, или обязанности. Какое-то перестроение идет функционала в голове. За левым ухом начинает тянуть. Где-то прям мышцы как будто тянет. По шее сзади работают, между лопаток работают. Восьмерка вертикальную. По часовой стрелке заводит, как-то вот так вертикально идет работа. Снова с левым полушарием работают. По часовой стрелке закручивают вокруг головы вертикально. Продолжает с левым полушарием работать снова через восьмерку. Заострили внимание на циферблате 13-13, то есть идет трансформация. Горизонтальная восьмерка. По часовой стрелке.
Работа идет где-то прям в области макушки. Энергию туда запускают, в область макушки. Прям в горле лучше намного становится, куда-то немножко ниже, как будто это вот отечность или напряжение, даже сказала, уходит вниз сюда. Я даже думаю, что это больше связано не с отечностью, а с каким-то напряжением, что произошло какое-то здесь напряжение, застой идет. И снова мне напоминает, что рука правая у тебя активна, прям прикладывай сюда, сам руку сидишь и начни. Руку тут подержал, прогревай мышцы. Богородица Николай. Сверху в голове прям какое-то идет расширение. Белая энергия стала заполнять голову. Прям как шар такой большой-большой погружает внутрь головы. Восьмерку вертикальную внутри головы. По часовой стрелке вертикально в голове. Повышение вибрации идет через голову. Как будто прям четкость в глазах появляется. Продолжает через восьмерку горизонтальную в макушке работать. Против часовой стрелки горизонтально на макушке работают. Очищение, говорит, идет энергополя от застарелых программ. Как бы говорят, душа нуждается в обновлении программ. Идет расширение, говорят, сознания. Допуск в новые ресурсные базы. К Архангелу Михаилу внимание, к Николаю, Пантелеймону Луке, Богородице,
Мельхиседес Тропола, снова вертикально восьмерка в теле. Энергия идет через весь позвоночник, через макушку входит и через весь позвоночник вниз проходит такая белая, прозрачная, перламутровая, красивая очень энергия. Через весь фантом работает вертикально восьмерку. Я спросила про воду, как часто надо ее там заряжать и как делать. Мне показывают, что один день ты пьешь эту воду, чуть-чуть там остается, пару глоточков оставляешь на следующий день. И на следующий день снова ставишь стакан воды и туда добавляешь эту воду. Как бы переливаешь в новый стакан. Вот. И так 3 дня. Но показываю, что самый первый день будет более эффективно. Остальная вода просто уже на как-то выведение каких-то программ, чего-то такое. Горизонтальная восьмерка от подтеремонной луки снова через правое ухо, от уха до уха. Очищение идет, прям воздух выходит. Против часовой стрелки вокруг головы заводит горизонтально. Как бы показываю, что сейчас идет коридор затмений. Это время, когда должны очищаться старые базы. Вот, говорит, они у тебя как раз и проходят эту очистку и выход. Угу. Тоже показывает, что как мама делает, против часовой стрелки вращается перед сном и утром, так и тебе тоже говорят 3 раза вокруг своей оси. Тоже будет полезно, будет помогать тебе освобождаться от старых трав, от старых программ. Работает вокруг как бы всего фантома, как бы по кругу, достаточно большой диаметр, может быть 2 метра показывает. Вращение идет энергия, как энергополе вокруг очищает. Снова горизонтальная восьмерка от уха до уха. Говорят, что вчера очень много программ почистилось на групповой сессии у тебя, у мамы. Горизонтальная восьмерка. Снова от уха до уха. Пантелеймон Лука работает. Вертикальная восьмерка через весь фантом. Гармонизация идет по всем уровням энергии. Показывает, что 2 потока красивых таких, один вниз, другой вверх идет. И они как
спираль между собой скручиваются и поднимаются. Показывают, заканчивают сессию. Смотрите, исцеляйтесь, пишите свои комментарии, делитесь своими результатами. Не забывайте подписываться на канал. Ставьте, пожалуйста, лайки. Всего вам доброго.